Вот начал проект лодки. Лодка ПМД. Ее можно снять, установку эту, и поставить на весной двигатель. Решил сделать аэролодку. Вот сейчас рули делаю, занимаюсь рулями. Система пока работает. Отсюда будет управление. То есть рули будут вот так вот управляться. Сверху закрепится еще защитный кожух будет. Вот так вот все это работает.